О другом медийном персонаже поговорим дальше. Для этого подключаем Алексея Буряченко, кандидат политических наук, глава Международной ассоциации малых городов. С нами на связи. Алексей, приветствуем Алексей, вас. здравствуйте. Да, друзья, приветствую. Рад видеть. Ну, наверняка вы тоже слышали. Появилась информация, которую распространяет УФСИН России по Ямало-Ненецкому автономному округу о том, что заключенный Навальный АА умер. Да, слышал, конечно же, слышал. Уже эта новость топ номер один во всех мировых СМИ, во всех мировых таблоидах. И, конечно же, это довольно-таки серьезный сейчас удар будет по путинскому режиму, непосредственно по Путину. Потому что для всех очевидно, что в смерти Навального виноват непосредственно Путин и путинский режим. Потому что политика обвинили по надуманным обвинениям. Мало того, что задержали, так еще и поместили в тюрьму, где систематически издевались. И, насколько я понимаю, что привело к тому, что Навальный умер. Я не знаю, тут сложно пока сказать, или это было непосредственно убийство Навального, или результат систематических пыток и издевательств со стороны путинского режима. Я думаю, ответ должна дать, конечно же, судмедэкспертиза, и команда Навального должна, соответственно, прореагировать. Но в данный момент мы имеем то, что уже Песков официально отреагировал на эту информацию, сказал, что Путина также поведомили, да, сообщили ему про смерть Навального. И, конечно же, как резюме я скажу, что это очень большой и серьезный черный лебедь как для Путина, так и для путинского режима в целом. Потому что на фоне Мюнхенской конференции по безопасности, конечно же, и на фоне выборов, которые 17 числа, псевдовыборов, которые запланированы в Российской Федерации, смерть Навального, конечно же, очень сильно повлияет на отношение как к Путину непосредственно, так и к путинскому режиму в целом. Я думаю, что если у кого-то были сомнения относительно того, кто такой Путин и стоит ли про что-то с ним говорить, я думаю, смерть, в принципе, оппозиционного политика номер один в Российской Федерации расставить все точки над «и», в том числе и, я думаю, это важный аргумент для европейцев, для стран-членов НАТО, для Соединенных Штатов, все-таки, что Украина должна победить в этой войне, и все должны помочь Украине максимально быстро и максимально эффективно. Но путинскому режиму абсолютно наплевать как на общественное мнение, как внутри государства, так и вне Российской Федерации. Таким образом, как это может пагубно отразиться на как раз таких позициях российского режима? Конечно же, не наплевать, потому что, во-первых, Путину нужно иметь очень большой результат последствия этих выборов. Там, я думаю, более 80% такая именно поставлена задача. Конечно же, мы не можем говорить хоть про какую-то легитимность данного избирательного процесса, но все равно какие-то псевдовыборы будут происходить. И чем фальсифицировать 100% или сфальсифицировать там 50% бюллетеней, по-моему, все-таки тоже есть разница. Да и про то, что будут говорить оппозиционно настроенные все-таки люди, политики Российской Федерации, тоже имеет значение. Помните по, собственно говоря, убийству Красикова, про которое вспоминал Путин, не убийство, да, задержанию в Германии, да, киллера российского. Вот. И в данном случае, в том числе и по Навальному, это будет чрезвычайно важно. Как для внутренней повестки, так и для внешней. Для внешней Путин только делает вид, что ему все равно. На самом деле, через все свои возможные каналы, через ИПСО, через эмиссаров, засылаются пророссийские, так сказать, политики, эксперты,
журналисты в том числе, которые пытаются ввести дополнительный пророссийский дискурс в западном обществе и прежде всего, конечно же, в Соединенных Штатах. А все-таки масштаб личности Навального, он номер один был по оппозиционности, все-таки по признанности в Российской Федерации, и так он воспринимался и во всем мире. Поэтому я думаю, что сейчас очень негативную прессу и очень негативные политические отклики в сторону себя, в сторону путинского режима получит Путин. Я думаю, что, конечно, это для него было определенной неожиданностью, которую, я думаю, он не хотел, чтобы это событие сейчас реализовалось. Хотя, я думаю, конечно же, путинский режим сделал все, чтобы так или иначе Навальный умер. Да, Алексей, констатируем, что Европе, цивилизованному миру и без того было понятно, что из себя представляет Путин и его режим. Это очередная копеечка в эту вот копилку. Да, как дополнительный просто аргумент, когда Путин уничтожает своего основного политического оппонента, которого он и закрыл в тюрьму незаконно, я думаю, это будет довольно существенным аргументом. Возможно, даже для тех, у кого еще были какие-то сомнения, или кто, возможно, еще до этого момента держал какую-то более нейтральную позицию, например, страны глобального юга. Да, и еще один момент очень важный. У команды Навального, представители команды Навального сообщили о том, что у них пока нет подтверждений о смерти оппозиционного политика.